Всем добра, родненькие! Меня зовут Куце Сергей, и я рад вас приветствовать на канале Каталог Воблеров. В сегодняшнем видео я поделюсь с вами очень простой, но в то же время нужной и полезной информацией по поводу работы катушки. Согласитесь, для того, чтобы получать удовольствие от работы катушкой, нужно как минимум ее не бояться. А для этого нужно понимать, как она работает, какие звуки, ощущения в руку, почему и откуда берутся. Без долгих вступлений скажу сразу, что сегодня рассказываю о биениях бесконечного винта в так называемых мертвых точках шпули. Соответственно, максимально нижнем положении и максимально верхнем положении шпули, штока и, соответственно, ножа на бесконечнике. Почему так получается, как с этим бороться и стоит ли этого так опасаться, как опасаются многие мои клиенты? Смотрите, друзья, очень просто и быстро рассказываю одну из причин, по которой может стучать бесконечник. Таких причин может быть несколько, но с этой сталкиваются абсолютно все через какой-то промежуток времени. Есть у нас кулисные катушки в таком же, например, ценовом сегменте и у Daiwa. Есть в бюджете у Shimano. У Daiwa немножечко кулисные катушки во время равномерных проводок работают тише, и вот эти мертвые точки еле-еле, но слышны в руку. У Shimano в бюджете чуть-чуть громче это происходит. С бесконечными винтами такая же история была долго, но вот несколько предыдущих лет, ну можно сказать уже там скоро будет десятилетие, используются определенные решения, которые на определенный период времени решают полностью биение в мертвых точках шпули, в крайних положениях. И когда вы берете свеженькую катушку после обслуживания или приобретенную только, ставите любую упористую приманку и делаете равномерную проводочку, ничего в руку вы не слышите. Работа катушки плавная. Но со временем в этих катушек появляются все-таки биения. Почему? Как это было решено вот в свежих катушках и как с этим бороться, когда появятся биения в будущем. Смотрите, друзья, наглядно показываю само устройство работы, как это происходит, за счет чего происходят эти возвратно-поступательные движения шпульки. Ведущая шестерня у нас вращает, вы, соответственно, вращаете ведущую шестерню, ведущая шестерня вращает ведомую в конкретном данном случае. Ведомая крутит паразиточки, паразиточка одна соединена с бесконечным валом, и он вращается. И за счет угла расположения канавок, по которым бегает нож, бесконечник толкает то в одну, то в другую сторону поступательно-возвратные движения. Нож, каретку, шток и, соответственно, шпулю. Все оно связано, да? Чик, вот эти движения. Когда под нагрузками равномерных проводок на шпулю воздействует натяжение шнура, да, то вал, толкая нашу каретку, нож, штоки и шпулю в одну сторону, сам получает вектор нагрузки противоположный. И когда шпулька у нас идет вверх, вал как бы за счет нагрузки, он толкает нож вперед, сам уходит максимально назад. И когда нож добегает верхнего либо нижнего положения, видите, происходит перенаправление этой канавки. И, соответственно, вал начинает толкать шпулю уже не вперед, а назад. Возвратно-поступательное движение. Сам же отъезжает в другую сторону. И когда есть какой-то люфтик, я изъял отсюда шайбочку одну, сейчас я вам ее продемонстрирую. Происходят ударчики. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Здесь уже установлены шарикоподшипники, вы видите. Когда установлены втулки, зазор в ноль выбирать нельзя, потому что вот торцевые поверхности начнут тоже сопрягаться с бесконечным винтом, могут его задавить, ход будет сложный. При посадке на втулке должен быть зазор посадки вала. Обязательно. Минимальный, но должен быть. Что сделали Shimano? Поступили очень грамотно, классно и установили для выбора зазора и для демпфирующего эффекта, чтобы гасить все вот эти ударчики, подпружиненную, изогнутую, демпферную шайбу. Кто бы как ее ни называл,
Суть работы у нее одна. Сейчас вам демонстрирую новую шайбу из упаковочки и шайбу, которая проработала один сезон. Эту катушку я веду с самого начала. Это самый первый страдик, который один из дилеров Shimano привез еще только-только после старта этих катушек, старта продаж этих катушек в Японии. Используется катушка под огромными нагрузками все сезоны, вот с 2019 года начиная. Максимально картинку, друзья, приблизил, чтобы вам была виднее разница между шайбой, которая отработала сезон, и абсолютно новенькой из упаковочки. Смотрите, какая штука. Что мы можем здесь отметить? Разный изгиб, совсем разный изгиб. Что это значит? Здесь он практически отсутствует, это значит, что демпферный эффект утрачен. Это значит, что будет увеличиваться зазор по регулировке бесконечного вала. Почему? Потому что это одна деталь, одна номенклатура. Толщина и одной, и второй шайбы 15 соток. Но за счет изгиба вот такая здоровая новая шайба выбирает зазора по регулировке вала больше. А это, соответственно, фактически свою толщину 15 соток. И когда мастер либо на заводе собирают катушку, регулируют какие-то зазоры, то через сезон или там, через какое-то время, в зависимости от нагрузок, в связи с уменьшением этого изгиба, с разравниванием, скажем так, в связи шайбы, этот зазор тоже увеличивается. Зазор увеличился, демпферные свойства шайбы снизились практически до нуля, и бесконечник начинает подстукивать. Все, что нужно, заменить вот эту старую шайбу на новую. Сейчас я это сделаю и покажу, как будет узел работать наглядно. Все очень просто и совсем не сложно. Так, друзья, катушкой мы заниматься будем позже. Сейчас покажу просто, как работает узел на новой шайбе. Все, что мы сделали, заменили старую, без других дополнительных регулировок, на новую. И смотрите, вуаля, у вала бесконечного зазора нет вообще. Но при этом работа механизма легкая и непринужденная. Под большими нагрузками, видите, есть возможность смещения бесконечного вала. То, что и должно быть по замыслу компании. Все биения теперь в принципе отсутствуют, поскольку они подпружиненные. Вот такая маленькая деталь может сильно исказить работу здоровой снасти. По этому моменту, повторюсь, катушки Shimano при равномерных проводках упористых приманок работают плавнее всех, которые есть на рынке. Но обязательно нужно, чтобы все детали были в актуальном состоянии. Все просто, если вы хотите поправить этот момент дома. Сняли декоративную крышку, открутили винтик вот этой крышки аккуратненько пинцетиком. Сняли втулочку, либо подшипник, что у вас стоит. Достали шайбочку эту пружинную. Если она у вас ровная, немножко подогнули, поставили, порыбачили месяц, два, три. Пришла необходимость сделать это снова. Сделали, рыбачите дальше. Но советую всем обслуживаться у специалистов. Всех благодарю, друзья, за просмотр. Всем ни хвоста, ни чешуи и до скорых встреч.